Всем здравствуйте, гости и подписчики моего канала, и с вами снова я, Татьяна. Как всегда, хочу начать с благодарности всех тех, кто подписывается на мой канал, кто ставит лайки, кто комментирует, кто записывается на личные расклады. Всех вас очень люблю, всех благодарю. Я стараюсь отвечать на ваши комментарии, я о вас не забываю, я когда долго не выхожу, не записывая видео, я безумно за вами скучаю, но я ни в коем случае о вас не забываю. Просто еще наложила, что сейчас записываю обучающие видео, кому интересно, можете интересоваться. Мои контакты указаны под видео, в принципе, под каждым моим видео, Viber, Telegram, WhatsApp, а также обращайтесь по поводу личных консультаций. Так, девочки, думала, какой же расклад сегодня вам сделать, какой приготовить. Ну вот, и надумала вот такой вот. Захотелось мне сегодня взять колоды Ленорман и сделать для вас такой как бы расклад старинный, вроде бы как цыганский, не цыганский, но он так как бы наполовину. Кто-то говорит, что это цыганский, кто-то старинный, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, там вечерочком, на всю ночку. Ну вот типа такого, девочки. Вот решила сделать такой небольшой расклад. Участвовать будут две колоды Ленорман, соответственно, будут, девочки, два варианта. Хотите, можете просмотреть оба варианта, так как я выложу сразу сигнификацию, что вас сейчас окружает, что возле вас находится. Может быть, вы так по сигнификации узнаете себя. Смотрите, если нет, можете загадать один из вариантов, как бы. Не принципиально. Желательно, конечно, загадывать один, но вдруг, если не ваша, то посмотрите еще и второй вариант. Может быть, он вам больше подойдет. Все-таки срезонирует. Смотрите, вариант номер 1 и вариант номер 2. Тайм-код, как всегда, будет указан под видео. Так, девочки, будет участвовать золотая колода Ленорман Чиро Марчетти. Вот вам показываю ближе. Может, кто знаком уже с колодами. Колода довольно яркая, красочная, имеет такой вот золоченый срез. Или, может быть, кому-то вот, ну, просто понравились яркие картинки. Можете выбрать эту колоду. Это вариант будет номер 1. И вариант номер 2 это у нас Ленорман винтажный стиль. Здесь все так, в принципе, под старинку. И здесь колода двойная. По типу, как и вишневые, лиловые сумерки. Ну, вот по такому типу. Картинки там в какую-то в эпоху то ли Ренессанса были. Вот по этой колоде, ну, смотрите, кто не знаком, может быть, кому-то так она просто, ну, вот визуально понравится. Может, кого-то просто она заинтересовала. То это будет у нас винтажный стиль. Вариант номер 2. Так, дорогие, расклад общий, как бы на общие темы, что стучит, что на пороге стоит. То есть я буду называть, какие события ваши, ну, то есть что было, что есть, что будет, как бы, что там на пороге стоит, что быстрее придет, что вот там вот прям гремит. Ну, как бы я все это вам озвучу, и тема такая как бы будет общая. Здесь может показать ваше и финансовое положение, и также какие-то относительно вообще чувств. Может быть, мужчина какой-то рядом будет с вами. Я буду искать вначале именно вашу сигнификацию, карту женщины, карту молодой женщины, потому что здесь имеются в этих колодах по две карты мужчины и две карты женщины, что в этой колоде, что в этой колоде. Так, ну, задумываем, девочки.
какую колоду выбираете, какой душа сейчас лежит. А я приступаю, дорогие мои. Так, первая колода. Чиро Марчетти, «Золотые мечты Ленорман». Так, дорогие мои красавицы, настраиваемся на расклад. Я настраиваюсь, девочки, вместе с вами. Задумываем, что нас ждет в ближайшем времени, какие события войдут в ближайшем будущем, на пороге каких событий вы сейчас находитесь. Думайте об этом, что вас ждет. Может быть, кого-то интересует какой-то вообще конкретный вопрос, можете все спрашивать. Ну, я имею в виду, мысленно задавайте. Может быть, что-то интересует по поводу мужчины, каких-то отношений, кого-то интересует работа, может быть, и здоровье. Посмотрим, какие темы охватит. Так. Ищу карту молодой девушки. Здесь карты видно. Вроде бы сегодня захотелось мне как-то по-другому все сделать. Так, ищем. Так, это не вы. Так. Уже далеко забрела. Долго же вы не выпадаете. Никак не могу вас найти, мои хорошие. О, наконец-то. Нашла. Вы тут аж как-то где-то запропастились у меня. Так, ну что, мои хорошие, смотрите. Возле каких событий вы находитесь на данный момент? Девчоночки, вы сейчас находитесь на какой-то развилке. Развилка рядом с вами, какое-то вот распутье, вы не знаете, какой вам выбрать путь. Карта сада — это может быть какой-то социум, какое-то место, может быть даже такое, что вы не знаете, где отметить, в принципе, новогодние праздники, может быть, поступило несколько предложений, может быть, каких-то и корпоративов, ну, хотя корпоративы вроде говорят как под вопросом, но это то, что мне приходит самое первое. Вот у меня вот как место отдыха, куда пойти. Вот почему-то именно вот так. Не что именно другое, а вот именно вот какое-то место отдыха. И вы сейчас на данный момент, эти вот события, вот они находятся прям как бы возле вас. А может быть, знаете, кто-то вас куда-то и пригласил, какой-то молодой человек, и вы не знаете, куда с ним пойти вообще. А может быть, даже и с молодым человеком каким-то. Но мне больше просто идет вот какое-то вот место именно отдыха. Вот там, где приятное времяпровождение, и вы сейчас вот это вот именно выбираете. Это, дорогие мои, то, что находится рядом с вами. Девчонки, что сейчас в ваших мыслях? Что вас больше всего на данный момент занимает? Девчонки, ждете вы какого-то известия от какого-то мужчины. Мужчины такого, знаете, как бы важного, значимого вообще. Может быть, девчонки, это и ваш любовник, такое тоже может пройти, потому что здесь, если вам видно карта змеи, это карта искушения. Может быть, вы его искушали, а может быть и он вас искушал. Но как бы сейчас вы заняты этим, что вы ждете именно от него известия. Ну вот у меня идет вот от мужчины-искусителя. Или ждете, что он вам что-то вот как бы напишет. А может быть уже он вам написал, и вы это все перевариваете.
Если взять доктора, может быть, как змея, она может, конечно, и указывать нам на какие-то известия именно по мужчине еще, как бы, может быть, рядом с вами находится какой-то, может, это ваш отец, может быть, это даже ваш муж, ваш начальник, как бы, и вы ждете какого-то известия именно по его состоянию здоровья, потому что змея вот такая вот, она как бы многогранная. Я, в общем-то, озвучила вам картину нескольких вот как бы вариантов, что может быть. Это то, о чем вы думаете. Ну и в ногах, девочки, это то, что вот, ну, при пороге, как бы, может быть, оно сейчас у вас есть и в скором времени уйдет, или же как бы наступит, но быстро уйдет, но то есть то, что в вашей жизни не задержится. Смотрите, я вижу, что выпал у нас серп, то есть что посеешь, то и пожнешь. Девчонки, вот кто держит какую-то мечту, вот какую-то цель, медленно, да, долго, медленно, но уверенно, девчонки, вот шли вы к этой цели, вот, ну, идите. Знаете, мне такое чувство, что надо еще немножечко вот подождать. Вот оно при пороге. Вот скоро-скоро наступит. Я вижу, что просто вы ждете уже давно какой-то вот период такой времени затяжной вот по звезде. Но как бы вы вложились уже полностью туда. Может быть, это работа, девочки, то придет. Может быть, это какие-то отношения. Это то, что являлось вообще вашей целью, вашей мечтой. Вот оно будет при пороге. Вот скоро, но еще немножечко. Немножечко подождите. Так, а сейчас мы спросим, что там у нас стучит. Или кто там стучит, кто там у нас гремит. Так, карты я собираю. Вас ложу. Вот вам, надеюсь, видно. Я сюда к нашему новогоднему оленю. Захотелось мне уже девчули украсить немножечко. Так. А сейчас вот мы и посмотрим, что у нас там происходит. Так, посмотрим более подробно. Думаем, девочки, думаем, держим свои цели, свои мысли, свои желания, свои вопросы. Пока я тасую, все это думаем. Все держим, золотые мои в голове. Так, что было? Девочки, смотрите, было какое-то известие вам то ли за мужчину, то ли от мужчины, но какое-то, знаете, судьбоносное. Вот именно судьбоносное известие. Может быть, какие-то дела, которые касаются, ну, именно вашей судьбы. Вы ждете какого-то, вернее, вы ждали какого-то письма. Был какой-то вообще результат. Вот у меня идет вот как бумажный результат, вообще результат, письмо, все, что связано с бумагами, именно, вот знаете, от мужчины. Но это насколько было для вас важно, вот какое-то известие вы в принципе получили, но я вот вижу, что ваши мысли занимают, потому что я смотрела, что за, в общем-то, известие от какого-то мужчины, искусителя, ну, скорее всего, что вы его уже получили, это известие проходит, если не потому что здесь я все-таки смотрю, что это было. Ну, там вот у нас выходило в начале расклада, чем заняты ваши именно мысли, то именно вы ждали этого известия. Может быть, вы его уже получили. Но оно очень важное для вас. Может быть, это какое-то... Может, кто-то из вас разводится, знаете, типа такого. Ну, вот то, что вам по судьбе. Ну, вот как бы, смотрите, налаживайте уже каждая на свою ситуацию. Что есть сейчас?
Так, что сейчас есть? Ну, вот, девчонки, сейчас у вас все то, что касается работы, финансов, пока что вы не определились вообще, в каком направлении вам двинуться. Пока что здесь, девочки, неясность. Вот именно в плане финансов. В плане финансов вы определяетесь, может быть, кто-то ищет из вас работу, и все туманно, все неясно, вы никак не можете понять, куда двинуться. Так, что было, что есть. Так, что будет? Так, что будет, девчонки? Ну, вот. Так, что у нас здесь будет? Здесь у нас вот будет башня. Высокие цели, девочки. Вот кто идет к своей мечте, вот упорно и четко к ней идите. Это будет все по башне, будет очень стабильно. Я вижу, вы здесь вот у меня в раскладе выходите как змея, может быть. Не в том плане, как змея. Искусительница это одно, но у меня еще идет здесь и мудрая женщина. Может быть, вы поставили себе четкую цель, идите к ней, девчонки, и потому что она, ну, там будет вам стабильно. Вот у меня здесь вот именно сейчас то, что по моим предчувствиям, змея у меня говорит именно о мудрости вашей, что вы вот все, что вы продумаете, и все вот цели, которые вы к ним так долго шли, девчонки, они будут, ждите их. Стучит. Стучит, девочки, это те события, вот, которые вот-вот они уже у вас, получается, как бы скоро-скоро будут. Так, скоро у нас будет, здесь у нас медведь, лиса. В общем так, девчонки, что-то вот будут какие-то известия, переговоры с каким-то мужчиной, но мужчина вот значимый, если честно, для вас. Мне почему-то по лисе он идет не хитрец, мне он идет человек, ну, какой-то бизнесмен, человек-предприниматель, человек вообще ловкий. Какие-то у вас будут с ним, это мы смотрим, стучит в скором времени, какие-то переговоры, может быть, делового плана, ну, здесь уже мы так глубоко не смотрим. То есть и именно встречи, разговоры, может быть, и по скайпу, и вот с этим, может, какого-то вы ждете именно звоночка, то он будет. Гремит. И следующее, это то, что, девочки, ворвется в вашу жизнь, ну вот, скажем, вот так вот искрометно, если стучит это так легонько, событие на пороге, то гремит это громко, ворвется то, что в вашу жизнь. Так, гремит. Ой, девчонки, какие-то дела в вашем доме. Мне идет вот лично ваш дом. Будете вы стоять на распутье. Какие-то грянут у вас проблемы, и вы не будете знать, девочки, что с ними делать. Вот как гром среди ясного неба, и какое же решение вот именно принять. Вот у меня вот так вот. Именно по дому. Какие-то проблемы, какие-то препятствия придется решать и выбирать пути, которым вы как бы должны будете принять какое-то решение, чтобы от них избавиться. Будут препятствия, и именно, девочки, связанные с вашим домом. Так, на пороге стоит. Так, на пороге стоит. На пороге стоит, девочки, у вас мужчина, хорошее с ним времяпровождение. Вообще, как бы здесь по часам у нас идет цикличность. То есть отношения с этим мужчиной, в принципе, все будет ровно, гладко. Как бы, ну, на пороге, ну, как вы понимаете, это в скором времени. И хорошее вообще, как бы, времяпровождение, потому что ну, как бы здесь дорога в сад, то есть, может быть, пойдете куда-то в ресторан, может быть, это вообще ваш муж, как бы, и это все само собой разумеющееся, или же у вас какие-то, даже если и новые отношения, то все и будет идти с вашим мужчиной этим своим чередом. Вы уж там смотрите, что там за мужчина, что здесь за мужчина, от которого вы ждали какие-то бумаги по судьбе. Это уже вы, девочки, накладываете каждая на свою ситуацию. Так, дверь откроет. Так, подождите, стучит, гремит, на пороге стоит, да.
Так, дверь откроет. Дверь откроет, девочки. Вот какая-то вот путаница, которая в вашей жизни по лабиринту, которая, между прочим, уже давно по якорю заякорилась в вашей жизни. Девочки, какое-то вы получите известие по поводу того, что какие-то были проблемы, что-то вы искали, какой-то ответ, как бы, может быть, вот это вот то, что какие-то вот преграды будут, девочки, но это скорее, может быть, нет, но это у нас же все-таки что еще будет. Девочки, ну, какие, может быть, непонятки в вашей жизни, какие-то проблемы, какая-то вообще путаница, которая была давно, вот она у меня идет, что разрешится по всаднику, вы получите какое-то известие, вот какие-то там перемены, какой-то сдвиг будет. Так, в дом входит. В дом ходит у вас здесь какая-то женщина, может это ваша мама, может сестра, может даже подруга. Здесь хорошее с ней времяпровождение, праздник. Но все-таки, да, близятся все-таки праздники, то именно, ну, как бы в дом входит, это именно в вашу жизнь, в ваш дом. Именно входит вот женщина с такими вот приятными вообще новостями, может быть даже с подарочком каким-то, потому что здесь у нас и клевер, и лилии, это вообще что-то приятное от женщины. Так, вечерочком. Так, вечерочком. Вечерочком, девочки, то, что от вас было скрыто, то, что было тайной, девочки, откроется. Именно откроется по книге и по солнышку. Это вот откроется. Вот вы узнаете то, что от вас скрывалось под маской, то, что было вам недоступно, вы это узнаете. Темной ночкой. Так, девчонки, темной ночкой какие-то вот здесь идут разговоры вообще. Какие-то разговоры будут. И вот мне идет по луне, что действительно это будет темной ночкой. Но, девчонки, у меня здесь такое, что здесь по костям вот и выпадет какой-то вам счастливый вообще случай. Именно счастливый случай. Вы вот что-то узнаете тайное, девочки, то, что было вам недоступно. Вот у меня идет целый расклад, что есть какая-то тайна, то, что недоступно, девочки. Кто держал такой вопрос в голове, потому что на протяжении всего расклада здесь одно. То, что было недоступно, вы, девчонки, узнаете. Темной ночкой, возможно, это будет при сумерках. Как бы, и узнаете по удачному стечению обстоятельств. Но у меня здесь такое идет, девчонки, что лучше об этом меньше кому рассказывать. Там вам виднее, потому что по луне ну, карты говорят, что лучше молчать. Так, вечерочком, темной ночкой. Так. Так, ну и чем сердце успокоит? Так, чем сердце успокоит? Да, девчонки. Будет открытие той тайны, которая долго была от вас скрыта, и то, что вас очень грызло изнутри. Девчонки, не знаю, с чем связано. Если что, отпишитесь мне, пожалуйста, вообще, как вам сам расклад. Нравятся ли вам карты вообще Ленорман? Все пишите, пишите, какие хотите расклады. Но вот, девочки, здесь по ключу то, что было вот по гробу от вас закрыто, вообще вот никакого было движения, вас грызло, вы не знали, что происходило, девчонки. Вот это вот все разрешится, вы узнаете ответ на свой вопрос. То, что вообще двинется с мертвой точки, скажем так. А может быть, что-то вас интересовало по личной жизни, может быть, что-то по работе. Как бы вы узнаете, ну, может быть, даже кто-то по здоровью получит результат, который, ну вот, ну, здесь, девочки, результативность будет. В принципе, мои хорошие, расклад неплохой. Когда мы узнаем, когда что-то проясняется, это всегда хорошо. Ну что, мои хорошие, кому понравился расклад, ставьте лайки, подписываемся на мой канал, нажимаем на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. За личными раскладами обращайтесь под номера
номерами телефонов, указаны под видео. Так, это был первый вариант. А я, дорогие мои, перехожу ко второму варианту. И это у нас Ленорман, винтажный стиль, двойная колода, как я на нее говорю, темная и светлая. Так, сейчас я буду искать вас, Бланку, молодую женщину. Мы посмотрим, что вас окружает, что в ваших мыслях и что там у вас при пороге. Настраиваемся на расклад, задумываем. Может быть, какой-то конкретный вопрос, который вас волнует больше всего. Думаем сейчас о нем, держим его в голове. Может быть, это касается личных отношений. Может быть, это касается финансов, работы, может быть, здоровья. Сейчас все посмотрим, все увидим, мои хорошие. Так. Ищем вас, молодую девушку. Что там девушка? В первой колоде где-то пряталась. Что здесь где-то прячется? Вот видно какая-то тайна все-таки. Вот как там вот у нас была какая-то тайна. То, что скрыто. Но там у нас узналось. То, что скрыто. Все, девчоночки. Я вас нашла. Так, выложим мы еще 3 карты. Так. Окружение карт — это говорит о том, что на данный момент вас окружает. Вот ваше окружение. Вы знаете, девочки, а вот вы находитесь в окружении каких-то вот проблем, которые уже заякорились вообще как бы в вашей жизни. Надеюсь, вам карты видно хорошо. Которые вот именно заякорились и вошли в вашу жизнь, и никак вы с этими проблемами, какими-то препятствиями, ну, вы никак с ними не можете справиться. Вот давненько вот они у вас уже. Еще может быть такой вариант, что вы уехали за границу и, может быть, никак не можете оттуда вернуться. Может быть, в какое-то другое место, хотелось бы пораньше. А может быть, кто-то просто из вас даже переехал за границу. Вот может быть такое, и остался там, заикарился на длительное время. А может быть на ПМЖ, смотрите, девочки, предложила, вы там уже каждая подстраиваете под вашу ситуацию. Так, вас пока что отложу. Девчонки, ваши мысли, то, что находится у вас над головой, то, о чем вы думаете, девочки. А ваши мысли заняты, знаете, вот если честно, вам бы хотелось каких-то изменений. Изменений в лучшую вообще сторону в вашей жизни. Вам хотелось бы, знаете, мне что-то потом такое идет, вот как сад и дерево, чтобы что-то изменилось именно в вашей судьбе, в вашей семье, судьбе. Наступили какие-то вот приятные моменты. Вам бы хотелось вообще крепкой семьи. Ну, что-то вот бы поменялось по саду. У меня идет, что вы даже, может быть, если, девчонки, кто из вас не в браке, то хочет создать именно семью, вступить в брак по саду. Вот что-то именно вам хотелось бы поменять. Если же вы в браке, значит, в вашей семье какой-то вот как бы застой уже, что хотелось бы изменить его просто в лучшую сторону. Так, это ваши мысли. То, что у нас при пороге, то, что у нас в ногах, что будет в скором времени, но оно не задержится, ну, как бы уйдет, ну, или же, может быть, оно не наступило, но оно потихонечку вот как бы и уйдет из вашей жизни. Девчонки, у вашей жизни какие-то
наступили судьбоносные перемены. У кого-то может быть даже рождение ребеночка. Вот. У кого-то, знаете, у меня идет вот здесь ребенок, крест и кольцо. Вот если честно, начало каких-то вообще новых судьбоносных отношений. Вот, может быть, даже если это не отношения, то это какая-то работа, которая вам вообще по судьбе, скажем так. Да, может быть, это был нелегкий путь. Или же, девочки, это все-таки вот новое отношение, вот буквально вступление в брак. Вот у меня почему-то вот сейчас пошла энергетика именно брака. Вот кто ждал, вот, девчонки, вступите в официальный брак. Кто там загадал? Может, знаете, как бывает такое, что долго живете вместе, не расписаны, и как бы ну, нужно что-то поменять, нужно уже войти все-таки в официальные отношения. Так, мы вас вот сюда. Вот хочется мне так. Так, прошу прощения, там телефон мужа звонит. Так, держим, девчонки, ваш вопрос в голове, который больше всего волнует. И посмотрим, дорогие мои хорошие, что там за такие перемены к вам идут, что у вас будет на пороге. Ну и, конечно, обязательно посмотрим, что там у нас стучит, что там гремит, чем, конечно, сердце успокоится. Так, так, так. Вот я прям поставила. Вот пусть она полежит. Мы на нее выложим. Так, все держим в голове, все думаем. Так, что было? Ну, девочки, какой-то мужчина. Здесь на карте мужчина пожилой, но это, скажем, не обязательно. Была какая-то у вас развилка с дорогой. Может быть, это и отец. Вы там не знали, какое-то решение принимали. Может быть, это по работе. Какой-то, в общем-то, начальник, и вы делали какой-то выбор. Но больше мне здесь идет вариант того, что вы все-таки выбирали себе мужчину. Вы принимали решение, потому что было две дороги, и был здесь мужчина, и мужчина довольно-таки солидный. Мужчина, скажем, лидер, мужчина, умеющий зарабатывать деньги. Может быть, я не скажу, что он такой прям очень ласковый и обольстительный, но вы за ним, как за каменной стеной. В общем, какой-то был у вас выбор мужчины. Может быть, даже между двумя мужчинами. Один мог быть старше, другой мог быть и помоложе, и посолиднее. Как бы вы делали какой-то выбор. Так, что было, что есть, что сейчас у вас есть. Вот, девчонки, видите, развилка. Развилка в любом случае вам падает, да. Все равно вы так и, девочки, и не знаете, в каком вам направлении двинуться. Решение дается вам нелегко. Я вам скажу, как бы принимаете вы решение, ну, у меня здесь лилии идут, или же по деньгам, девочки, или же по браку, все-таки никак вы не можете определиться. Все то, что, ну, это вам дано так по судьбе, девочки, и этой ситуации, которая происходит в вашей жизни на данный момент, вот, может быть, она так и осталась, что было, вы выбираете между двумя мужчинами, потому что, ну, лилии у меня почему-то больше идут, ну, как-то, это мое личное уже как бы наработка с картами, то, что я чувствую, это все-таки оракульная система, и моя интуиция мне вот сейчас говорит, что вот выбираете вы сейчас свою судьбу, и свою судьбу, скорее всего, что с мужчиной. Так, что было, что есть, что будет. Так, ну здесь однозначно мужчина, тут я ничего другого не вижу. Но мужчина, девочки, в вашей жизни появится. Появится как бы все-таки вот я почему-то думаю, что выберете вы этого надежного вот именно мужчину. Пусть он может быть такой, знаете,
Я же говорю, не очень ласковый, но зато скажет, ты там, тепло ли ты одела, шапку ты одела, ты сегодня не голодная. Вот это вот все сюда, про такого вот мужчину. Именно, девчонки, он будет в вашей жизни по сердцу, у вас не будут очень теплые, хорошие отношения, но это, девочки, я вижу, что по двоечке клевера это все-таки новые будут отношения в вашей жизни, вот только вот какое-то начало, но в принципе, девчонки, начало неплохое. Так, что было, что есть, что будет, стучит. Это то, что в вашу жизнь скоро вот-вот придет. А получите вы, девчонки, известие, прояснится какая-то у вас вообще ситуация, на которую вы искали вообще ответ. Вот как бы эта ситуация у вас прояснится, вы получите известие, какие-то произойдут вообще перемены, вот может быть письмо, вот что-то в вашей жизни вот-вот изменится как бы. По поводу чего, там уж смотрите по своей ситуации. Гремит – это то, что ворвется в вашу жизнь такими, знаете, скоростными темпами, вот очень-очень громко, которая будет иметь для вас, ну, большую такую как бы важность. Так, что у нас здесь гремит? Вы знаете, девочки, я вижу по ключу, что откроется какая-то тайна. Девчонки, я не удивлюсь, если это откроется тайна какого-то обмана, какой-то хитрости. Не знаю, с чем это связано, там уж смотрите себе. Я не исключаю даже измену, так как карта змеи может тоже проигрываться как измена. Но это все с вашей жизни как-то, ну вот, уйдет. По ключу вы все-таки узнаете, и вы это все с жизни выметите. Может быть, человека выметите, может быть, эту ситуацию, то, что вам станет открыто, но открыто будет для вас все-таки неприятно. Повторюсь еще раз, или же это измена какая-то, или же это какое-то, ну вообще, какое-то коварство, может быть подлость. Но вы, все, оно уйдет с вашей жизни. Так, что будет, стучит. Так, что было, что есть, что будет, стучит, гремит. И причем это так, знаете, вот именно громко, громко так вот войдет, но вы отметете и все, вы выметите. Может быть, конечно, и будет и громкий скандал после того, что вы вообще узнаете. Такое тоже может быть. Может быть, вы отпустите эту ситуацию, а может быть, будет грандиознейший, девчонки, скандал, когда вы об этом узнаете. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Так. На пороге стоит, ну вот какие у вас как бы события будут в скором времени. А на пороге, девочки, я вам скажу, что вы на пороге вообще изменений. Это я вижу по гробу и по ребенку. И изменения, девочки, по лилиям довольно-таки неплохие. И, возможно, то, что мне идет, вы на пороге изменений, вы на пороге новых чувств. Может быть, вот этот вот мужчина, вы на развилке. Может быть, вы встречались с двумя мужчинами, а может быть, один ваш муж, а второй, ну, любовник, скажем так. И вы от того мужчины все думали, уходить, не уходить, какое принять решение. Ну вот, девочки, здесь вот новизна, новые чувства, они идут в вашу жизнь, причем скоро-скоро. А вот, возможно, поспособствует этому вот то, что вы узнаете какую-то тайну, после которой, ну вот и ваша жизнь вообще изменится. Вот будет новая жизнь. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет. Да, девчонки, идут очень-очень судьбоносные перемены. Судьбоносные вообще перемены, может быть и переезд и в другой город, и в другую страну. И вообще новый этап вашей жизни. Вы, девчонки, преодолеете вообще вот этот вот этап. Вот он идет просто в вашу жизнь. Вот даже вот неразрешимые были горы, вот, то есть проблемы, какие-то препятствия, девчонки, судьбоносные. Ну вот у вас здесь очень много карт. Вот судьба, там была судьба в начале. И как бы это новшество, оно сдвинется с мертвой точки, оно, девчонки, сдвинется и будет все по-новому. Ну, вот так вот бывают обстоятельства в нашей жизни. Так, на пороге стоит, дом ходит.
Дверь откроет. Так. Дверь откроет вот какой-то, понимаете, девчонки, мужчина. Вот мне идет такое, что вы с ним уже длительное время. И знаете, возможно, это ваш муж. Но здесь какая-то ситуация, девочки, которая вас очень-очень сильно грызет. В дом входит, потому что это все-таки, девчонки, мне кажется, это ваш муж или же ваш мужчина, с которым вы жили. У меня такое идет, что, ну вот узнаете вы то, что обманывает он вас. Простите меня, пожалуйста, расклад все-таки общий. Самое главное, очень сильно, ну, не расстраивайтесь, потому что, ну, невозможно сказать, проиграется 100% общий расклад или нет. Обращайтесь лучше на личную консультацию, где мы более подробно все рассмотрим. Но вот у меня вот так вот в дом входит, вот знаете, вот какая-то вот измена, вот что-то такое нехорошее. В дом входит, так, и сердце успокоит, девчонки. Что вам? Так, сердце успокоит. Я хочу выложить еще одну карту. Вот понимаете, девочки, то, что я вижу вообще вот по общему вот этому вот всему, у вас есть муж или же стабильный мужчина. Вот то, что вас грызет, это как бы, ну не дай бог, это, конечно, больница. Я не хочу здесь, я вообще тему здоровья не люблю. Я сама фармацевт и работаю в аптеке фармацевтом. И не хочу я, пока что я не готова коснуться такой темы. Ну, на всякий случай я вам скажу. Если что, обратитесь в больницу, девчонки. Потому что, ну, как бы надо обследоваться. Башня — это все-таки у нас еще и казенный дом. Но и может быть такое, вот чем сердце успокоится. Мне идет вот еще, девочки, вот как разводом. Вот это то, что ваш мужчина вас обманывает, это вот показывают карты. А там вот долго думали, вы выберете все-таки вот второго надежного. Этот ненадежный. С кем давно, девчонки, ненадежно. Потому что вот кольцо. Кольцо касается вообще вашего брака. Ну, смотрите, мои хорошие. Кому понравился расклад, ставим лайки. Подписываемся на мой канал. Нажимаем на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. И до новых встреч на моем канале.